Меня зовут Степан Храпов. Я учусь в школе 58. Я расскажу про героя Советского Союза Колодникова Александра Иосифовича. Он родился в 1925 году в селе Поросино Томского района Томской области в семье рабочего. Закончил 7 классов, работал на Поросинском спиртовом заводе. В Красной армии с декабря 1942 года. Воевал на Первом Белорусском фронте, отличился в боях при форсировании реки Одер на Берлинском направлении. В апреле 1945 года младший сержант Колодников во главе группы разведки проник в глубокий тыл противника, пленил несколько десятков гитлеровцев и, будучи раненым, вынес с поля боя раненого командира. 26 апреля Колодников с разведчиками двигался впереди наступающих подразделений дивизии. Рискуя жизнью, он проник в расположение охранных батальонов немцев. Успел отправить своих разведчиков с донесением в полк, а сам попал в окружение. В рукопашной схватке он уничтожил несколько гитлеровцев, но сам погиб. 31 мая 1945 года младший сержант Александр Колодников был посмертно удостоен звания Героя Советского Союза. Он похоронен в предместье Берлина. На его могиле установлен обелиск.